Всем привет, друзья! В общем, вернулась проблема с гидрокомпенсаторами. Опять начали стучать. Вот так, в общем, тарабанят. По маслу у нас масло полное. Где-то сверху бьет. Какое именно, вот непонятно. Надо или полностью менять все компенсаторы, или масло опять сменить. Но я уже третий раз заливаю охлаждающую жидкость. И у меня такое ощущение, что в масло попадает антифриз. У меня почему-то такое ощущение. Потому что я один раз крышку снял, и на крышке было немного, вот в такой части немного была пена и зеленоватый оттенок. Так, что я хочу сейчас сделать? Хочу сейчас долить стоп-течь ликвимоли и антистук гидрокомпенсатора тоже от ликвимоли. Сейчас я покажу вам. Вот такая вот баночка, это стоп-течь антифриз. Маленькая, мы сейчас сюда зальем. И вторая присадка, это гидростобы, вот тоже ликвимоли, чтобы вроде похоже на загуститель масла. Как я 5,40 залил, посмотрим сейчас. Зальем. Такая вот белая жидкость внутри. Перед тем, как залить, сболтать хорошо. Так, это мы залили. Сейчас будем масло заливать. Так, здесь у нас цвета масла. Все, пусть сливается. Вот так у нас выглядит антистоп, антифриз. И внутри вот прикольные такие частички. Это я порезал, чтобы до конца все слить. Там чуть-чуть осталось. Поставить, пусть до конца сольется. И с маслом, с присадкой масла то же самое. Так вот надрезик сделал. Все до конца скапает. В общем, все залили, можно теперь запустить. И пусть поработает. Ну, пока стучит так же. Сейчас поездим. Пару дней посмотрим, что будет, как. Потом снимем, да, видео по результатам. Может быть, чуть-чуть сейчас потише уже стал работать. Ну-ка, под капотом как у нас. Ну, в принципе, чуть тише. Все, ждем тестов, как поработает. В общем, ребят, что решил сделать, да? Решил масло поменять. Это у меня вот такой вот фильтр вышел оттуда. Чуть-чуть его сплющило, что ли, непонятно. И масло у нас такое. Масло у нас здесь где-то литр, наверное. И я в старую канистру залил. Здесь уже порядка 5 литров. Здесь 5 и здесь 6 получается. Сейчас зальем новое масло, покатаемся, посмотрим, что у нас, что будет, как.
Поддонкратил, наклончик сделал. Почти масло уже все слилось. Тут капает. Здесь, ну, тут чуть-чуть накапало. Будем проверять. В общем, ребят, с момента того, как я залил стоп-течь присадку и ликвимоли для гидрокомпенсаторов, чтобы они, получается, не стучали, там какая-то присадка с загустителем. В общем, катался неделю. Вроде все успокоилось, и масло вроде больше уже доливать. Не масло, а получается антифриз больше доливать не приходится. На уровень на месте стоит, а так раз в 3 дня или в 4 дня я по чуть-чуть доливал, то смотрел, уровень уходил. Мотор вроде уже все нормально, тихо работает, стуков никаких нету. В общем, присадка по антифризу стоп-течь, она нам помогла, а по двигателю мне все равно пришлось масло поменять. Масло сменил и перестало вот стучать, сейчас работает ровно. Это уже сколько, неделю, может быть чуть больше катаюсь. Будем проверять дальше.